Ну, вторая игра. Это турнирная стратегия «Арсенала». Им задача была не проиграть и надеяться на последнюю игру. Поэтому они и бились до конца за, за ничью. Бились. Вот. Но, в принципе, они, у них и стиль такой игры. Больше итальянский, наверное, потому что они в пять защитников, три опорных и два на контратаке, оставляя два игрока впереди в надежде заброса какого-то или ошибки защитников потом на реализацию этих моментов или стандарты. Но нам сложно было, пока игроки не подсели соперника, сложно было разыгрывать. Высокая трава и поле такое, мяч, быстрый мяч не, не катится. Поэтому догола, видите, сработала дальний удар после игрока, который вышел на замену. Ну, в принципе, как бы разрушать всегда легче. Понятно, что Арсенал играл от обороны, понятно, что у Арсенала не было сегодня как таковой атаки, то есть позиционно они что-то там пытались создать, и снова такие дальние удары, это не все максимум в атаке, что сделал Арсенал. Да, они на это и рассчитывали, я говорю, что на какую-то ошибку, либо из наших защитников, либо стандартное положение, подача, там, борьба, где-то какой-то момент, они... это у них был такой расчет, поэтому... А наша была задача ну, растянуть фланги, скорость включить, на, создавать численное преимущество где-то на каких-то участках поля, просить в разрезы. Но когда два эшелона, которые перемещаются, эти коридоры очень сложно найти. Вот. Ну, и поэтому тоже и стандарты у нас не совсем пошли. если добирались, то не попадали. Где-то вратарь у них удачно сыграл. Вот. А где-то в, где в какой-то момент все равно дрогнул вратарь, потому что все равно давление было нашей команды. И в то же самое время вам в концовке матча пришлось сменить позицию, вы с технической зоны переместились. Зачем? Какая была ваша миссия? Поближе к вратарской сопернику? Моя миссия? Нет подающих мячей мальчиков, а мячи улетают, вратарь вратарь соперника тянул время, долго ходил за мячами. Ну, я выполнял роль эту и где-то подсказывал, естественно, своим игрокам, которые в атаке. Мы верили в свою победу, поэтому играли и продолжали давление, не сваливались на какие-то там удары просто так. Мы все равно разыгрывали, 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 врывались, вбегали, простреливали и все-таки добились своего.